В России проходит тематический год театра. Московскому театру на Серпуховке в этом году исполняется 25 лет. Четверть века, почти со дня основания театра, в нем служит уроженка села Амга Ольга Сидоркевич. Ольга Сидоркевич – актриса и режиссер Московского театриума на Серпуховке, почетный деятель искусств города Москвы, уроженка села Амга Республики Саха. Окончила Московский государственный университет культуры по специальности режиссер массовых театрализованных представлений. Вообще, наверное, приятно, что людям важен такой год, как год театра. Я знаю, что люди к театру всегда с каким-то благоговением, что ли, с каким-то уважением всегда относятся. И так как наш театр – это детский или как семейный театр, то сюда приходят семьями, я вижу, как людям нужен театр, да, несмотря, что бы ни происходило, там, в 90-е годы, когда было, что вроде как и есть нечего, но люди все равно шли в театр. Значит, театр, он нужен всегда. Оля, расскажите, пожалуйста, о себе. Вот как маленькая девочка из далекой Якутии вдруг стала актрисой и режиссером известного Московского театра. Ну, в общем, так получилось, что я приехала в Москву совершенно случайно. Здесь не было актерских наборов, и я поступила в результате на режиссуру театрализованных представлений, что мне показалось, что это самое для меня подходящее, что я буду у себя в Амге делать замечательные концерты, и меня здесь этому научат. Вот. Но попала в 90-е годы, конечно, там нас никто ничему не учил, и когда я закончила институт, я поняла, что я ничего не знаю и ничего не умею, и возвращаться мне не с чем. И нашла объявление стажеры в театр клоунады под руководством Терезы Дуровой. И это как раз было здесь. И когда я попала в него, то я поняла, что мне обязательно нужно здесь поработать, потому что здесь очень много было всего интересного, что именно здесь я чему-то научусь. Ну, в общем, так получилось, что я осталась здесь. Для меня было неожиданно, что вы достаточно быстро согласились на интервью. Это говорит о том, что вы открытый человек, или вы ощущаете, что давать интервью – это входит в работу актрисы и режиссера? Так как берет интервью якутская вещательная команда, да, то есть мне очень не хватает общения с родиной, так скажем, да, и какая-то вот эта ниточка, которая, может быть, меня свяжет каким-то образом, чтобы люди понимали, что я здесь нахожусь, и я там не где-нибудь на вокзале там где-то работаю или что-то такое, что я все-таки продолжаю и дело своих родителей, и что у меня здесь не последняя какая-то роль, и я могу, по крайней мере, с гордостью говорить о том, чего я добилась, находясь здесь, наверное. Оля, расскажите о своих корнях, о своих родителях. Ну, те, кто как-то более-менее меня знает, он знает, что мои родители – это Ольга Иванова Сидоркевич и Гилярий Владимирович Сидоркевич. Это известные в свое время артисты. То есть мама писала песни, а отец баянист, аранжировщиком ей был. И у них был такой тандем замечательный. И они очень много гастролировали. Но в конце жизни уже меньше, потому что у них был свой ансамбль, они занимались детьми. И, конечно, это очень жалко, потому что и песен было много, и потребностей у людей было много слушать, но мама была занята детьми, и она не гастролировала, вот так скажем. Как режиссер вы поставили 8 спектаклей. Скажите, кто ваш зритель и какая тема вас волнует? Какая тема вам наиболее близка? Этот театр семейный, так как я уже сказала, здесь идут детские спектакли. Это очень дорогие спектакли для детей, то есть таких в Москве не делают, за исключением каких-то мюзиклов, которые ставятся там в таких серьезных компаниях. То, что касается моих спектаклей, я в основном работаю на малой сцене, но мне так нравится. Тут не надо так торопиться, что ли, можно что-то высказать. Да, можно на какие-то серьезные темы, хотя нет, почему здесь тоже есть серьезные темы, но там немножко по-другому. Там все ближе и контакт лучше А вот вы сейчас больше себя ощущаете все-таки актрисой или режиссером? Я всегда думаю, что я работник театра, потому что... Вы скажете, Ольга, работники театра – это вот свет поставить, это вот… Вы знаете, когда
ты делаешь спектакль вот типа в качестве режиссера, если ты не занимаешься светом и не разбираешься в музыке, если ты же во всем все равно этому участвуешь, и костюмы, и все это прочее, поэтому так вот невозможно сказать. Да, вас называют режиссером тонко чувствующим, который умеет передавать сложные вещи, говорить о сложных вещах достаточно просто, ясно и сердечно. В конце 2016-го, в 2017 году на сцене вашего театра идет спектакль «Переходный возраст». Это ваш спектакль, вы являетесь режиссером при полном зале до сих пор. Скажите, что вас натолкнуло на эту тему переходного возраста? Переходный возраст, он случился тогда, когда случился переходный возраст у сына. Эта идея сделать спектакль про отца и сына у меня была давно. Выбор в жизни, кем стать и как найти этот выбор, чтобы кем-то стать, для меня был очень важен. И я вот решила сделать спектакль про переходный возраст. Это был долгий процесс, что сделать. Я понимала, что я не хочу делать спектакль мрачным каким-то, потому что все, что касается подростков, всегда эта тема. Это наркомания, вот они там суицид, у них там что-то, они там погибают, что им плохо, они страдают. Это вот какой-то такой стереотип представления о подростках, поэтому хотелось чего-то другого. И как раз как-то так мне попались книжки, которые мне рассказали, что же это такое. Я сама разобралась, что это такое, что это очень важно в жизни, что сейчас в современности это утеряно, да? Что молодые люди, они не понимают, в каком возрасте они все-таки взрослые, да? То есть они вот, многие там лет до 20 не понимают, что им уже давно пора уже взрослеть, что... И мы сделали этот спектакль смешным, то есть он смешной, то есть он на сложные темы, но он легко воспринимается, потому что мы все на это с иронией смотрим. Интересно тем, что у нас два главных как бы персонажа, автор и подросток, то мы решили для них усложнить, то есть они у нас меняются местами. Например, один спектакль играет так, а потом меняются, чтобы они как бы по разные стороны находились, чтобы у них штампов не было, как бы, да, и они каждый раз по-разному играют, да. Скажите, а что еще как режиссер вы хотели бы сделать в театре? Но если по-якутски нельзя же озвучивать то, что ты хочешь заранее, пока это не случилось, чтобы это не сглазить. Но, наверное, для мотивации хотелось бы сказать, что я все-таки хотела бы сделать спектакль без сюжета. Да? Вот. Без сюжета, визуальный и с человеческим красивым голосом и красивым движением, так сказать, да, но это что это за жанр, наверное, не совсем я до сих пор, может быть, понимаю, но он должен быть, в основном это должно быть красиво. Нас, мне кажется, перекормили сюжетами, драмами и конфликтами, и везде конфликты, и везде конфликтуют, и везде война, и люди просто перестали просто смотреть на природу, они этого не замечают, у них куча каких-то... А это, понимаете, это взгляд, как вот ты в траву смотришь, и как там какая-то жизнь происходит. И вот это вот ощущение вот этого утра и вот этой гармонии, вот как это передать и как это сделать так, чтобы дети смотрели на это. Вот мне хочется вот что-то такого сделать. Это все равно праздник. Ты слышишь музыку, ты одеваешься в костюмы, ты играешь какие-то невероятные истории. И это, наверное, счастье вот так в театре работать. Оля, а что вы посоветуете молодым талантливым людям, которым действительно есть что сказать, они знают, что они хотят делать, у них есть свои мысли, свои идеи, но тесно в маленьком городе? Мне кажется, что это иллюзия, когда тебе тесно где-то, да? Потому что вот живя здесь, в Москве, я нахожусь вот здесь вот большую часть своего времени, и на самом деле, я куда-то хожу, там что-то смотрю, но сейчас такое время, что ты все это можешь посмотреть в интернете совершенно спокойно и никуда не выходя из дома, и ты будешь как бы в контексте времени, и ты будешь знать все последние новости. Поэтому я говорю, я не призываю, чтобы все сразу все бросали и ехали куда-то.
Может быть, ты на своем где-нибудь в маленькой даже деревне можешь сделать гораздо больше, чем, например, переехав в какой-то огромный город. Но если у человека есть ощущение, что вот ему очень хочется куда-то выбраться, то я думаю, что особенно сейчас это вообще не проблема, да. Просто это нужно внутри себя решиться на это и не бояться. Ну, не получится, ну и что ж так, что-то такого здесь, да. И говорят же, что чем больше ошибок, тем больше потом будет восхождений. Да, то есть это, конечно, главное не думать о том, что вот все не получилось, и на этом можно заканчивать. Огромная масса этих примеров, когда люди вроде какие-то неприметные вдруг достигали какого-то... Это только от внутреннего настроя должно зависеть. Не надо бояться. Москва не сильно отличается от Якутска, я думаю. Но вот, ну, может быть, тут ритм другой, да, может быть, дороже квартиру снять, хотя и в Якутске также дорого. Не надо бояться ничего. Это только от тебя зависит. Все зависит от конкретного человека.